Да, уже на самом деле никакие цифры не имеют значения, потому что команда заслужила победу, весь город заслужил победу, и вы видите, какая радость была в зале, и это самые лучшие ощущения за этот сезон. Мы сделали это все вместе, вы видите, мы сейчас все вместе, мы знали, что последнюю игру против Днепра можно только победить всей командой. Мы хотели друг другу помочь, сплотиться, хотели бороться, хотели биться, и у нас это получилось. Поэтому, парни, мы сегодня были просто как одна семья. Всем спасибо большое. Всем спасибо. Я в таком формате хочу сказать только одно спасибо за сезон каждому. Переводи, потому что они же будут... He thank each of us, he appreciate the whole season, our hard work. Некоторые из этих ребят останутся, некоторые пойдут на повышение. Но я каждому из них очень признателен за отношение, за достижение цели, за характер, за настроение и за то, что мы были вместе. Спасибо! We were all together, we're still all together! Давай! Let's get it! За! Короче! Все, ребята!